чтобы не упали с десятки до тройки наша звуковая дорожка. Я всех приветствую, меня зовут Марина Пель, и прежде всего я хочу всех поприветствовать, и мужчин, и женщин, с замечательным праздником защитника Отечества. И я тоже хочу сказать, что вот я живу в Израиле, и здесь в армии служат и парни, и девушки, мужчины и женщины. И этот праздник, скажем так, понятие для меня лично, День защитника Отечества, он немножко, может быть, даже шире, а я больше тоже это шире и в то же самое время ближе, наверное, к каждому человеку понятие, вот что такое Отечество. Если мы перейдем в тему семья, то это защитник своей семьи. Если, скажем, у женщины сегодня без супруга или мужчина без своей супруги, то начинает защищать свой храм, свое тело, конечно, расширять его и по энергетике, удерживать после расширения. И счастье, оно просто как магнит будет вместе с каждым человеком, и можно уже даже не задавать какие-то внутренние такие вопросы, почему у меня что-то не получилось, будет все получаться мгновенно, замечательно, на радость себе, на радость близким, своей семье. Вот. Я пару слов хочу сказать о себе, может быть, кто-то со мной, конечно, и не знаком. Я вижу, что здесь в чате так, прибавить звук. Я все выведу до максимума. Вот, смотрите, друзья, мы звук звук как есть. Друзья, я серьезно, я даже не могу ничего вам в этом помочь, потому что или я просто перехожу как бы на банальные вещи, разговаривать, и тогда сразу звук будет 10. Или я чуть-чуть все-таки хочу дать вам энергии божественной любви, для того, чтобы все было у вас в этом плане замечательно, потому что ключ ко всему, ключ к счастью, ключ к изобилию, это все сводится к тому, чтобы иметь любовь, генерировать ее, получать взаимно потоки любви. Так. Хорошо, значит, мы продолжаем в нашем режиме. Вот. И я скажу, что я психолог по семейным вопросам, но скорее на сегодня я тебе скажу, что я парапсихолог, потому что мой путь познания человека, познания себя, он начался, в общем-то, можно сказать, меня и в детстве волновали все эти вопросы, но социалистическое такое воспитание и вообще практически доступа никакой информации на эту тему не был, поэтому я вот с этими внутренними вопросами как бы продвигалась, пыталась делать сама какие-то выводы, анализируя вопросы. Меня всегда интересовало, почему в одно и то же время, вот скажем так, если мы вспомнили тот период нашей общей Родины, почему была такая фраза «мы строим коммунизм». Мне казалось, что коммунизм, вот я уже готова жить в нем, и что происходит с людьми, почему они еще не готовы жить при коммунизме прямо сейчас. Вот. И опять же, все
все мои выводы не подтверждали то, что материя первична, а дух вторичен. Как-то все складывалось у меня в другом порядке по марксистско-ленинской идеологии, оно шло в противоречие, но когда я все перестраивала в порядке от того, что сначала первичная мысль, а потом уже она материализуется в нашем мире, то все ответы как бы получались сами собой. И, конечно, когда я уже получила доступ к эзотерической литературе, информации в 1990-х годах, когда уже началась перестройка, то сразу во всех вот этих вот книгах, когда на меня пришли сразу книги о йоге, я увидела все ответы на мои вопросы. И вот я с очень таким сожалением, я говорила, надо же, эти книги все были написаны еще там 200-100 лет назад, в начале 20 века, и мне в тот период было 35 лет, где-то так. Вот, и я думала, столько времени потеряно, просто я сама с собой, поэтому я, конечно, вас всех призываю, что если сегодня можно или через какого-то учителя, или вы имеете доступ к какой-то информации, берите, не задумываясь прямо сейчас, потому что время и так оно ускоряется, и просто даже говорить о том, что такое семья, что такое, какие взаимоотношения между людьми, я имею в виду тоже между, конечно, сейчас по теме между мужчиной и женщиной, то все-таки эти понятия на сегодня не отрываются. Кто себя видит только женщиной, да, вот как бы только женщина и только семья, и как мне выйти замуж, или вот как я сейчас слышала тоже, что если муж уйдет, то какая-то паника может даже наступить, понимаете? Но сейчас уже конечно, эзотерика, если вот посмотреть, вот я говорю, что как психолог я могу какую-то проблему человека решать там, допустим, за 3 встречи. Как только я включаю эзотерику, подход через макрокосмос, через определенные подключения к божественным потокам, то вообще некоторые вопросы, они не то, что и до них успеваешь дойти и начинать решать. Уже человек сам, он включается в эту энергетику, у него что-то происходит, что и перестройка полностью, как бы не то, что она перестройка, вот он думал всю жизнь, как и тут, здрасте, такой есть какая-то схема, и он через эту схему, он начнет думать по-другому. Нет, просто человек чувствует в себе определенные энергии. Если ему все время говорили, что трава зеленая, но у него всю жизнь были шторы, скажем так, закрыты, и он никогда не видел этой травы, то он, конечно, он говорит, ну, друзья, я вам поверю, ладно, вы меня уговорили, что там трава зеленая, но скажите, что мне надо делать, чтобы она была зеленая. Вот, и когда вот что-то происходит у человека, вот у него шоры слетают как бы из его шеи и из его вообще ощущений внутренних, и он открывает, как бы открыто глаза, открывает эти ставни на своих окнах, так называемых, и он видит, что там трава зеленая, то он сразу понимает, что ему ничего для этого, оказывается, он ничего не делал и не надо делать. Ну, может быть, если это его личная трава, то поливать траву и даже к траве лишний раз сказать, что какая-то замечательная трава, и я тебя люблю. И вот даже от этого я тоже хочу перейти к тому, что вот ключ к миру, мужчина и женщина. Ключей на самом деле вещь
взяли кусочек этой любви, теперь нам на всю жизнь не хватит, и, пожалуйста, нас не тревожьте нас этими вибрациями. Это все равно, что заправить машину на 10 литров и предположить, что можно на таком объеме доехать от Сочи там, до Москвы. Понимаете, если ты сам не понимаешь, что тебе надо энергетически как бы, добавлять этой энергии, что еще значит добавлять энергии? Почему надо ее как бы перезагружать? Потому что определенная энергия, она шла, допустим, в прошлом веке на людей, и кто-то был более чувствительный, и он более продвигался, и как бы у него тоже и включалось ясновидение, и сознание, но для основной массы вибрация была тяжеловатой. Вот, скажем так, в прошлом веке, конечно, было вообще очень много войн. Тоже, конечно, не хочется об этом даже в этот день сейчас. То, что я хочу вам после еще сделать практику, то мы будем говорить, конечно, больше про любовь. Вот. И что делает эта любовь? Вот она настолько действительно является ключом к миру, что если мужчина подобрал ключ к своей женщине через любовь, то это будет, во всяком случае, женщина не сможет на это не откликнуться, потому что с ней будет он с любовью, и даже если она может быть где-то временами суховата и даже утомлена, там бывает и такое, то вот этот поток любви от мужчины, он просто касаясь ее души, ее сердца, он может, скажем, быть такой многомерно исцеляющим потоком, что он и включит и в нее любовь, и, конечно, это взаимная любовь, если между мужчиной и женщиной, она уже будет автоматически включать любовь у их детей, или же создавать предпосылки для рождения детей в энергиях любви. И в таких семьях, ну, смотрите, всякие бывают, конечно, обстоятельства и бытовые, и эмоциональные какие-то, и по здоровью, но если люди осознанно, вот предположим, ну нету сил никаких, просто попробовать даже, так, когда уже люди уходят от, скажем, от дня, когда они пребывали в романтике, уже дальше вот так идут по своим бытовым дорогам, вот, то остановиться и включить эту любовь. Даже я скажу вам, вот всем, попробуйте прямо сегодня. Вот вы находитесь, скажем, сейчас, конечно, на вебинаре, и ну вот, можно даже и сейчас. Вот я говорю, как сегодня человек, он уже умеет делать два дела одновременно. Вы можете слушать и меня, но я с вами взаимодействую не только словами, то, что я говорю. Я взаимодействую еще, я всегда выступаю видео, потому что идет взаимодействие через глаза и подключение к потокам одновременно, кто был на моих занятиях, и, может быть, даже в курсах, кто все это понимают и это знают, что просто включается. Я уже опустила на группу, которая собралась сейчас онлайн, но это будет передаваться, потому что меня спрашивают, а как через видео это передается или это только онлайн? Я говорю, это передается и через видеозапись, если вы будете смотреть это в записи через YouTube, допустим, вот или сейчас вы смотрите, даже ведь все-таки идет какая-то задержка в сигнале, то идет подключение,
обращение к вибрациям высшего плана Творца, и происходит здесь такое уникальное явление, которое, можно сказать, на сегодняшний день оно звучит как реконнекшн, оно в переводе называется восстановительное целительство. Хотя вот что такое целительство, тоже я немножко здесь вот еще в таких рассуждениях, кто такие целители. Вот, потому что я как сама, я себя, наверное, не назову целителем, но то, что через меня проходят потоки, они проходят в таком квантовом каком-то распределении и взаимодействии с людьми, то, что я работаю, или личный контакт, даже вот как бы личное такое общение, или же это через интернет. Иногда даже ко мне обращаются вот люди, допустим, женщина, у нее, она говорит, муж мой ни во что не верит, как бы он такой заядлый материалист. Вот. Но у него есть проблема. Вот как, значит, его жена может ему помочь? Мы начинаем с ней взаимодействовать, мы начинаем работать с ней. Есть на самом деле сегодня настолько много информации. У меня уже относительно этого тоже сформировалась своя уникальная методика, которая я уже в каждом отдельном случае я применяю, во-первых, чтобы это было безопасно и чтобы это было самым таким простым способом и максимально большим таким эффектом для человека. Но опять же здесь в режимах безопасности, потому что иногда я тоже это заметила, люди, они вот получают энергетику, они получают вот вдруг какое-то просветление, прояснение у них в головах случилось, то, что они думали годами как-то и не могли понять, как там все взаимосвязано даже, да? Вот у них происходит это понимание, они делают какой-то такой рывок бессознательный и для них существенный, они получают результат, и дальше они как бы вот их сознание, подсознание, оно немножко отходит, и они возвращаются, ну, может быть, под влиянием окружающих их людей, как бы, или коллектива, или как бы круга, вот где люди не испытали того, что они, и они как бы так вот оседают в этих вибрациях, и вдруг они говорят, а что же это, мы же это не то, что произошло с кем-то другим, это вот сейчас мы испытали, и почему это вдруг как бы там чуть-чуть стало опять не так быстро и не так эффектно. Вот. Здесь в таких случаях включается иногда, вы понимаете, какие-то у человека страхи. Иногда, я скажу тоже в семье, вот есть такие, я просто слышу, люди, задаются такими вещами. Вот я начинаю, допустим, это что касается, что мужчины или женщины, что бывает, жена начинает духовно продвигаться, что тут впереди. В любом случае, из-за того, что муж сегодня не продвигается, или вот как по-другому, да, ну не всегда бывает так в паре замечательно двигаться. То останавливаться я, конечно, не советую, там, допустим, женщине, чтобы угодить мужу. Да, не имеет смысла выходить на какой-то такой конфликт, потому что, может быть, муж сегодня не поспевает за вами, но этим он вам что-то говорит. Вот он вам говорит, знаешь, я тебе просто буду так упираться, буду тормозить для того, чтобы ты не думала, что тебе вот ты получила 5 килограммов энергии, на тебя это хватит. До следующего
движение. А попробуй получить 10 килограммов, учитывая, что вот я такой тормознутый, ты получишь 10 и на тебя, и ты там еще мне, да? Может быть, он эти не в состоянии принять ни вибрации, ни то, что вы ему хотите подарить. Вот. Но тем не менее, значит, эти 10 килограммов останутся лично у вас, и это такой в то же самое время процесс вашей личной истории. Я хотела вот так задумалась, да, такая фраза, что за деньги не купишь. Ну, на самом деле, понимаете, все-таки и за деньги многое можно купить. И здоровье, но здоровье в каком плане? Что вы за деньги вы можете получить какую-то информацию, которая к вам вернет энергию. И даже вот я сделала, вот, допустим, такие выступления, занятия, что брак в семье, что, какие там есть слабые моменты и что человек получает, скажем, какой-то свой арсенал, или выходя замуж, или женился. Потому что все равно происходит, и вы сами понимаете, стиль жизни, он не может быть тем же самым. Он, или он сразу поменяется, или он поменяется, и вот как бы что в таких реалиях, и вот в новых реалиях, может это и не очень так принято на этом акцентировать, но факты и голая правда статистики и цифр говорит, что на сегодняшний день практически во всех странах это причина расхода, это неудовлетворение материальным положением. Поэтому даже если женщина считает, что ключ к ее счастью и к ее любви мужчины должен найти через деньги, то в этом ее право. Потому что почему? Потому что деньги это своеобразная, очень тонкая энергия, которая многими уже исследованиями это доказано. И практически это подтверждено, что деньги тоже это энергетика. Вот что такое сам человек и чем он отличается вообще-то от денег? Ну, если так смотреть, то, конечно, человек долгое время такая тоже философия была, философия, что царь там, я не знаю, не царь, не зверей, но повелитель всего, он будет и реки вспять обращать, и, конечно, он более стоит на другой ступени развития, чем животный мир и растительный мир. Но если смотреть по энергетике, иногда бывает такое, что даже цветы, они посылают больше любви в эфир, нежели какой-то человек. И если сравнивать по этим показателям, то что для планеты вообще важнее, чтобы человек ходил на работу и, допустим, там делал, ну, не знаю, какие-то материальные вещи, да, и, возможно, они полезны для другого человека. И эта его работа, она полезна тоже и для атмосферы в их семье. Но, тем не менее, самое главное, ключ к миру, это все-таки заключается в любви. И как эту любовь, допустим, вы можете принимать через что, это уже как бы, это уже вам решать. Но если вы остаетесь, скажем, ощущение, что любви нету, никто к вам как бы никакого ключа не собирается подбирать, берите процесс в свои руки, подберите сами в себе ключ, наполните себя любовью и
потянутся, и люди к вам потянутся, и женщины, и мужчины к вам потянутся. Если вы будете включать, допустим, такое, опять же, внутренний страх, они потянутся ли ко мне мужчины на мои деньги? Или же женщины, не будут ли мои деньги их интересовать? Естественно, как вы понимаете, естественно будут, но у вас уже будет возможность из тех людей, которые вас вот последний народ, я совершенно ничего не делаю для того, что я вообще ничего не касаюсь. Но видите, падает. Хорошо, вот, понимаете, вот для тех, у кого все-таки есть, я прокомментирую эту ситуацию. Понимаете, вот я просто не обратила так сразу, да, момент, что я вот сейчас буду отходить от этой темы, вот просто буду говорить про погоду, про природу. Ой, вот у нас в Израиле такое сегодня солнышко классное, и вообще у всех людей всегда тоже классное настроение. Вот сейчас будет просто возвращаться. Вот. Для тех, кто меня слышит, я вам скажу, выпадание звуком происходит для тех людей, потому что, опять же, я повторюсь, что звук здесь, как бы он будет акцентом. Это такие своеобразные декорации для нашей встречи. А на самом деле подключение и взаимодействие, они идут даже без звука на тонком плане, что вы сейчас имели какое-то намерение попасть на этот вебинар. Значит, что-то сложилось. У вас в это время интернет работает, у вас в это время есть вообще возможность включить компьютер, у вас там перед этим еще какая-то была история сегодняшнего дня. Вот. И то есть вы прошли какой-то вот порог, какие-то пароли, понимаете, чтобы подключиться к теме, которая называется «Ключ к миру. Мужчина и женщина». Я, я не то, что вас сейчас учу тому, что как, кто такие вообще мужчины и женщины. Вы это вы просто подключаетесь сейчас к потокам, и вот, скажем так, тем, кому опускается этот звук, то это просто включается техника безопасности уже. Я это говорю не первый раз, поэтому я даже, честно, я не буду на это реагировать. Я скажу, значит, вам так надо, значит, так вы настроены. И я сейчас тоже хочу вам предложить сказать, поговорить о том, что же вообще происходит, что нарушается или мир в семье, или у человека мир внутри его души, где вот этот вот ключ, и что там случилось такое, что пошли процессы не так гармонично, как они были вам как бы подарены Творцом. В общем-то, бери счастье Творца, бери любовь Творца и наслаждайся. И тут тоже пару слов хочу сказать о том, что если вы фокусируетесь на том, что вы любите, я хочу привлекать мужчин. Понимаете, это будет тупиковый процесс. Я хочу привлекать женщин. Это будет тупиковый процесс. Прежде всего, вы скажите, я хочу, в принципе, познать Творца. Я хочу обладать теми качествами, которыми обладал Творец. В принципе, тема того, что мы дети Творца, дети Всевышнего, в этом есть
большой смысл. И, скажем так, ну, сами подумайте даже, что действительно творец это мужчина или женщина. Вот нигде этого нету. Поэтому если вы женщина, вы просто включаете, вы говорите, я творец прежде всего своей судьбы. И я хочу, чтобы в моей судьбе было это, это и это. Не включайте внутренние страхи, что меня обижают. Не включайте внутренние страхи, вдруг не получится. Не идите по прежнему сценарию, что, но, опять же, сказать не сделать. А что же можно сделать? А сделать можно то, что мы сейчас вот с вами давайте и сделаем для того, чтобы нейтрализовать все блоки энергетические, которые вас блокируют и ведут к тому, что вот каким-то проблемам, что вы будете думать, муж не такой, он там злой, он там стал пьяница, он там еще что-то такое. Понимаете, на самом деле это можно три вдоха-выдоха и процесс решается. Если вы это знаете и подключаетесь к новым потокам психологии нового тысячелетия. Если вы хотите читать там романы Дюма, ну, как сказать, хорошие книги, еще какую-то вот такую романтическую литературу прошлого века, значит, вы будете вытягивать тот сценарий, который прописан в таких книгах, на себя и будете как бы себе опять свою перспективу переблокировать. Почему я вспомнила про художественную литературу книжки? Потому что сейчас очень взаимодействие с тонкими вибрациями происходит, как мы все, значит, анализировали весь 2012 год, что будет конец света, не будет конец света. Но понимание того, что что-то произошло, даже только один момент, что ось Земли, она сместилась. Она уже не будет эта ось такая, как она была в прошлом веке, как она была в 2011 году. Какой-то случился рубеж, и этот рубеж, если, скажем, всю информацию сразу человеку как бы получить, то он говорит, все, скажет, все, я тогда пошел в кино, потому что в кино большая реальность оказывается, чем в моей жизни. Я так, смотрите, я говорю схематично, чтобы действительно не перекрыть звук всем слушателям. Вот, что какие-то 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 происходят процессы, с которыми вы сейчас взаимодействуете, даже если вы их не чувствуете. И вот такие уникальные взаимодействия сейчас, что если вы подключаетесь к каким-то книгам, вот так говорю, каким-то книгам, каким-то газетам, каким-то кинофильмам, передачам, вы должны понимать, во всяком случае, вот те, кто пробрался на этот вебинар, и у кого есть сейчас, он меня слышит, вы эту информацию должны получить, потому что каждый из вас на данный момент обладает своеобразным внутренним уже включенным магнитом, который посылает в эфир определенные вибрации, эти вибрации с чем-то начинают взаимодействовать, и они возвращаются к вам. И вот если вы берете какую-то определенную книгу, вы должны знать, вы начинаете вибрационно взаимодействовать с той информацией, которая там. Вы уже что-то оттуда тянете. Если это детектив, не спрашивайте, что потом может в вашей жизни, какие волны пройти. Если там еще какие-то негативные истории, как говорится, все такое отправляйте в топку, отдайте это огню, отдайте это такую информацию
желаю сделать вам сейчас нейтрализацию определенных блоков, которые вас, в общем-то, закрывают от принятия любви как мужчины и женщины, также от потоков Творца. И предлагаю вам закройте сейчас глазки, 3 вдоха-выдоха. И я буду вести эту проработку от имени женщины, но уже прошу прощения, это мужчин. Вы по ходу, чтобы не нарушать как бы вибрационный ряд, вы сами перестраиваете, что вы женщина, и вы мужчина, и вы обращаетесь, допустим, там к женщинам. И мы с вами включается сейчас программа в более активном режиме, и мы внутренне проговариваем, но хотите, проговаривайте молча про себя, и я подключаю вас к этому вибрационному ряду. Я прошу прощения у всех мужчин за мое некорректное поведение. И я прощаю всех мужчин за их некорректное поведение в мой адрес. Я нейтрализую все претензии к мужчинам за их некорректное поведение. Я прощаю и нейтрализую все обиды к мужчинам за их некорректное поведение в мой адрес. Я отпускаю все обиды и сожаления в противоположном со всеми мужчинами и женщинами. Я всегда вступаю в отношения гармонии, взаимоуважения. Эти отношения ко мне привлекают гармоничный поток тонких вибраций. Я разрешаю себе принимать поток гармоничных вибраций от мужчин и женщин. Все деструктивные программы, которыми я деструктивные программы, с которыми здесь просто включилась такая волна вдруг как бы вот повышенного страха. Ну, оно так, я сейчас этот страх на нейтрализацию отпускаю. Все деструктивные программы на уровне сексуальных отношений стираются из всех моих информационных полей, из всех моих энергоинформационных полей и со всего моего ментала. И я желаю всем мужчинам и женщинам счастья, здоровья, любви, благополучия и просветленного разума. Все деструктивные программы на уровне сексуального центра нейтрализуются. Я открываю поток благополучия, я открываю поток денежных вибраций, я открываю поток божественной любви, и все деструктивные программы
гормоны на уровне сексуального центра нейтрализуются, и моя полевая оболочка восстанавливается. Сейчас мгновенно восстанавливается циркуляция энергии по всем моим меридианам. Это сделано, это сделано, это сделано. Это так, это есть. Я люблю себя, я люблю всех своих близких, я люблю всех членов моего рода, я прощаю всех членов моего рода, я прощаю каждого члена моей семьи, я снимаю и нейтрализую любые претензии каждому члену моей семьи, я нейтрализую все претензии к моему мужу или к моей жене. Я понимаю, что те люди, которые встретились на моем пути, это мои учителя, те люди, которые обрели воплощение сегодня как члены моей семьи, это мои самые лучшие учителя. Я понимаю, что учителя могут быть злые и могут быть добрые. Я благодарю всех мужчин, которые встретились на моем пути, и всех женщин за их уроки, которые они мне принесли. Я прошу Творца, я открываю свое сердце и душу для того, чтобы он мне помог правильно понять эти уроки, делать правильные выводы, оставаться всегда в потоке божественной любви, получать божественное вдохновение в моем творчестве. Я благодарю Творца за мое сегодняшнее воплощение, за тот уникальный опыт, который я приобрела в этом воплощении. Благодарю всех своих учителей. Я посылаю в мир во Вселенную любовь. Я чувствую, как эти потоки любви возвращаются ко мне. Я принимаю эти потоки открытым сердцем и открытой душой. Я чувствую, как эти потоки сейчас вибрируют в моем теле, оздоравливая мой организм, нейтрализуя все негативные блоки страхов, привлекая в мою жизнь сильный денежный поток, привлекая в мою жизнь любовь, счастье, благополучие, божественное здоровье, идеальное здоровье. Я повелеваю себе оставаться в этом потоке всегда, каждую секунду, каждое мгновение. И это так. Я люблю себя, я люблю мир. Благодарю, благодарю, благодарю. Сейчас можно сделать вдох, 3 вдоха и открывайте глазки. Я вас тоже благодарю. И когда я вам произносила благодарю, кто-то в скайпе мне написал, тоже вышла вот эта вот записочка маленькая. За вам благодарю. Я не благодарю.
Я хочу вас, конечно, поблагодарить за эту тоже нашу коллективную медитацию. И это для каждого из вас. Я думаю, что сегодня, сегодня и в дальнейшем тоже приносите просто вы это почувствуете. Я буду рада, если вы мне тоже напишите свои впечатления и то, что вы сейчас ощущали. Вот это все важно, как и для вас, и тоже для нашего такого группового взаимодействия. Вот я знаю, что вот здесь я просто вижу, что присутствуют все участники, с кем мы уже встречаемся более регулярно на коллективных медитациях. Ну и сегодня здесь я вот вам подарила эту медитацию. И она и оздоровительная, и она на обогащение, и пусть она будет тем ключом к миру в ваших отношениях в семье, между вами, между близкими. И, конечно, тоже не забывайте о своих близких людях на ваших работах. Тоже, возможно, они нуждаются и в вашей любви, и уже вот самых лучших вам вибраций и потоков. Вот я хочу также вам сказать, что предложить, что если у вас есть какие-то вопросы, то вы можете обращаться и к Тане, и к Коле. Я тоже их благодарю за ту миссию, которую они несут. Я вот сама под впечатлением взаимоотношений с ними. Я понимаю, как и они тоже для каждого из вас тоже несут много полезной информации, которая будет однозначно делать коррекцию каких-то ваших сложных ситуаций в жизни. Вот, и вы можете всегда обратиться и к Тане, и к Коле, что если вам нужна консультация более уже серьезно, более уже индивидуально, чтобы разобрать ваши вопросы индивидуально, они правильно тоже, Таня, прошу прощения, сказала, что они работают как регистратура поликлиники. Вот, и обращайтесь к ним, и также еще раз я прошу прощения. Да, когда вот происходят такие энергоинформационные проработки, и то, что я работаю как бы своими звуковыми сигналами, своими звуковыми вибрациями, то здесь тоже как бы происходит такая встреча с потоками, которые на горловой чакре сразу, ну, спасибо, что медитация как бы прошла более гладко, такая происходит задача, это ничего как бы страшного, нет, это и тоже естественное такое взаимодействие. Я хотела бы еще сказать, что тема защитника Родины, да, вот это, как я вначале сказала, что семьи действительно, понимаете, этим защитником на самом деле может, может быть и должен быть любой, кто как бы почувствовал своеобразный вот такой вот импульс, сигнал высшего плана. И так же, как сейчас мы говорим, в общем-то, о семье, и
мужчина и женщина, но тем не менее есть еще мужчины и женщины, дети, и хочу обратить ваше внимание, что практически все дети, которые вы, вероятно, конечно, это слышали, что рожденные после 90-х годов, есть такое понятие дети индиго, но, может, конечно, я сейчас не совсем это имею в виду, а даже детей с обычными способностями, я хочу сказать, что они тоже, вот дети, это не тоже, это уникальное сейчас идет явление, что они где-то как-то не играют, может быть, даже роль детей, но на самом деле они уже в своем детстве иногда более взрослые, мудрые даже порой, чем их родители. И я вас призываю, обратите внимание, более, может быть, такое, может быть, еще на одну секундочку больше, чем обычно, на своих детей и не стесняйтесь видеть и в них тоже защитников вашей семьи и обращаться к ним за помощью, потому что иногда дети по-настоящему у них есть даже порой больше силы, возможностей и сохранить семью не в том плане, что, скажем, мужу навязать семью или женщине навязать семью, потому что далеко не всегда складывается только так ситуация, что женщина бедняжка и ее бросает муж. Достаточно сегодня, как бы в современном мире, таких ситуаций, что женщина успешна и, во всяком случае, вот как бы мне часто приходится сталкиваться с такими проблемами, и что женщины спрашивают, что же делать нам, мы растем духовно, мы растем и в материальном смысле, а муж как-то притормаживает и даже обижается на нас. Что делать? Может быть, это какой-то сигнал, что надо семью как бы выйти из семьи даже женщины. Вот потому что уже на сегодняшний день совсем эти стереотипы такие поведенческие смытые, стертые, и это еще и еще подсказывает то, что, конечно, женщина должна оставаться женщиной, мужчина мужчина, но у них есть какая-то более высокая миссия, которую они должны нести вот вообще. И вот все, опять же, разговоры инь-янь, энергия, для чего-то это надо, для чего-то на сегодняшний день какие-то процессы должны запускаться. И процесс такой, как вдох и выдох, сон и тень, любовь и даже ненависть. Вот, многие, скажем, ну, вот, допустим, как психолог, им приходят люди, они вроде бы там в энергиях ненависти друг к другу какие-то, да, а если начать вот с этими моментами разбираться, то, скажем так, мне было приятно делать выводы, что на самом деле просто люди не научились говорить друг другу слова любви. И вот при помощи каких-то таких выпадов в адрес друг друга, вот так люди выражают свою любовь. Они делают выпад относительно супруга или супруги. И детям они говорят, что обрати на меня внимание, я нахожусь в каком-то стрессовом состоянии, что мне требуется от тебя какое-то тоже как внутреннего доктора какое-то внимание, даже если ты будешь на меня кричать. Я так
уже прозвучал давным-давно последний звонок, вот, и надо решать другие задачи. Если вы будете пробуксовывать на том, как бы на тех вещах, которые надо осознать, принять, почувствовать их и идти вот вместе рука об рука решать более интересные, веселые задачи,